Ниткин, тебя куда унесло? Ниткин, ты куда бегал копал? Ты куда бегал копал, а? И енот пришел, все, будет опять погоня. Ой, енот, говорю, господи, Матроскин пришел. У него хвост енотообразный, вот и хочется его енотом назвать. Ниткин, ух, столкнулись вы. Матроскин же тебя все равно прогонит, иди сюда. Воюет, одногодки ведь, ну бери. Ты что думаешь-то, бери, бери. Пока Ниткин, ой, пока Матроскин не пробежал. А вот это Матроскин. Все, война началась. Опять. Ниткин, закопал? Ты бы поел, Матроскин хоть поел немножко. Ой, ее не погнал этот Матроскин. Это маленькая самочка. Она вот набрала тоже будет. Походит, копает. Они-то два самца. Все понятно. А этот Ниткин не самку гоняет. Зато его, видишь, получается, он самку гоняет, а Матроскина не может гонять. Матроскин Ниткина гоняет, а самку не трогает. Ты будешь кушать, наконец? Вот она, моя лапочка, она будет кушать. Она такая осторожная, скромненькая девочка. Хорошая девочка такая. Она на него ворчит. Вот он пытается подойти сюда, Матроскин, вон он. Она на него заворчала. Матроскин! Но не ворчит сейчас. Он близко к ней не подошел. На-на-на-на-на.